На черзі у нас духовний сніданок і зі священнослужителем поговоримо про ритуальну нечистоту. Буде цікаво, залишайтеся з нами. Сьогодні в нас в гостях священнослужитель Володимир Боровий. Доброго ранку вам, Володимире. Здравствуйте. Дякуємо, що ви завітали до нас. Ми сьогодні хотіли б поговорити про. Таке досить незвичайне, незрозуміле явище для людей, які починають читати Біблію, які читають е, старий заповіт, особливо, uh -huh. і там вони зустрічаються, оце, що ти там написано, ти будеш там нечистий до вечора, uh -huh. або ще там якісь оці нечистота дуже часто згадується. Чому в старому заповіті так часто так багато приділяється уваги оцій нечистоті? Ну, э, когда мы читаем книгу «Левит», где описываются случаи нечистоты, угу. э, в основном это связано с определенными болезнями. Вот мы видим первый момент. И, наверное, когда мы смотрим на наше время, да, мы увидим при развитии медицины, у нас есть определенные принципы лечения заболеваний, амбулатории, или если какие-то есть инфекционные заболевания, mm -hmm. то есть, когда людей изолируют, то мы видим, что вот то, что мы читали в Ветхом Завете, было, наверное, прообразом нашей современной медицины. То есть, мире Бог таким чином оберегал, да, рабовцы. потому что мы представляем, что Господь давал эти законы в тот момент, когда израильтяне находились в пустыне, и они mm -hmm. 40 лет еще должны были путешествовать, они потом будут действовать уже, когда израильтяне и придут в землю обетованную, но изначально главная их суть она была санитарная, так еще, если мы скажем, или медицинская. Mm -hmm. То есть, если у человека есть какой-то заболевания. В Библии написано истечение. То есть Библия не медицинская книга, поэтому не дает нам на расшифровке, что ну, за так, истечение, да, если какие болезни. Но если было что-то подозрительное, uh -huh. человек сразу, сразу же объявлялся нечистым. То есть его должен был посмотреть левит, посмотреть, что заболевание, да, и объявлялся нечистым. Не в том плане, как в нашем понимании, нечистый, что он просто как прокаженный, что к нему нельзя, ну, как изгой такой человек. Просто uh -huh. объявлялось, что до определенного времени к нему нельзя прикасаться. Сейчас вот через призму медицины понимаем, что это здраво, потому что Кислый мы не... изолятор, да? Да, свой изолятор. Поэтому постель, на которой он лежал, э сама кровать, на которой она объявлялась нечистым, э что, в принципе, способствовало тому, что в израильском народе не было вспышек заболеваний, там, чумы, которая там в среднем uh -huh. э века поражала Европу и косила пол Европы, да? Вот. Поэтому видим, что вот э был вот такой момент. Почему до вечера? Потому что если истечение было непродолжительным, так скажем, да, то есть оно прекращалось, вот, то почему до вечера? Вечером приносилась жертва, вечером приносилась жертва. И поэтому до приношения вечера э, жертвы э, человек должен был совершить специальное омовение, ритуальное омовение. Вот. И после этого он мог прийти в, в храм, принести жертву, и после этого имел возможность входить на богослужение, то есть ходить в храм. То есть до этого момента он является нечистым, и он не может посещать общее собрание, где происходит поклонение Пиклонняння божевоно. Ну, це якщо дивіться, це якщо е, людина там захворіла, так або якісь да, ці. Да. Але ж бувало часто таке, що, наприклад, людина доторкнулася до мертвого тіла. Да. Тобто хтось із родичів помер. Да, это ну, а було. я як до нього не торкатися, якщо потрібно да. його похоронити, Биб, його потрібно перенести? Біблія не запрещала. Єдине, кому був запрещен. А Прикосновения к мертвым – это были первосвященники и на, Назарей. То mm -hmm. есть человек, который брал обед святости, и он не имел права прикасаться, если он прикасался. еще это цыбовые роды Да. Но что... да. ну, если он прикасался, то есть он мог это сделать, но тогда его обед должен был начинаться с самого начала. Например, он давал обед, что он на год посвящает себя Господу, и вот, например, у него срок подходит, и в это время умер отец, да? Я думаю, что вряд ли он, может быть, mm -hmm. бы стоял в стороне, то есть проявил бы какие-то моменты участия, помощи, наверное. Mm -hmm. Вот. И таким образом его бы обет аннулировался, ему нужно было заново начинать. Но я думаю, что для обычных людей это было обычное явление, поэтому объявлялся до вечера он нечистый до вечера, то есть он не мог идти на богослужение, не мог идти в храм, да? Но если он вечером совершает ритуальное омовение и потом приносит жертву, вот он нормально идет дальше в храм. То есть это не был момент, что, да, то есть мы видим это как некоторые санитарные моменты, Ну, опять же, это больше санитарные, также, также видим. Тобто, и, то есть еще не доторкнулся там до мертвого, или до чего? Да, все, да. Все же таки до вечера потребно было ему... Но, сейчас мы видим, что это, в принципе, опять же, здраво, да? Вот даже сейчас, когда у нас похорона, обязательно люди даже после кладбища, когда звычные, приезжают, да, не, да и даже Смотрю, что моют даже руки. если не прикасались люди к гробу, да, все равно на на когда едут на поминальный обед все обязательно моют руки, все обязательно мыло, да. В то время этого не было, то есть не было мыла, да. Но благодаря тому, что Бог дал вот такие предупредительные меры, израильтяне вот оберегали себя, свое общество, да еще плюс в жарком климате угу. оберегали себя от от многих болезней, от многих проблем, которые вот к сожалению, Но, были у других то, народов. То это мало значения только в, э, в таком санитарном направлении? все-таки и… Э, Но здесь есть и духовный смысл. Значения. Здесь есть и духовный смысл. Потому что, когда поднимается вопрос чистоты и нечистоты, то главный тезис, мы читаем послание к, э, не послание, а в книге Левит, мы читаем, да, Господь говорит, почему, э, почему вы должны это делать? Потому что будьте святы, потому что я свят. То есть это некий такой э, э, идея того, что мы приступаем к святому Богу. И поэтому, что с тобой происходит, к чему ты прикасаешься, э, что ты кушаешь, все должно олицетворять твое поклонение Господу. Поэтому, mm -hmm. если ты даже где-то и осквернился, вот, причем это не греховное осквернение, а просто по жизненным обстоятельствам, все равно ты должен ощущать в этот момент, что вот Бог, которому ты будешь потом идти на поклонение, Он особенный. Поэтому к, к этому поклонению нужно по-особенному приготовиться. Mm -hmm. Поэтому в Новом Завете апостол Павел уже нам будет говорить об этом так едите или пьете или иное что делаете все делайте во славу Божье то есть он как бы закладывает тоже апостол павел этот момент что христианин вот. Пусть он и не находится уже под бременем вот, вот этой санитарных ограничений или церемониальных, еще их называют, ограничений. Он все равно должен осознавать, что все, что он делает, он должен делать как для Бога. То есть с особой ответственностью и подходить к Богу с особым благоговением. Почему потребно было за эту нечистоту приносить жертву? «Адже ну я ж ничем не сгрешил, я ж ничего поганого не сделал». ну похоронив родичев, да, або там какая-то хвороба. Mm -hmm. ну, То якась есть здесь такая... момент происходит э, разделение человека с Богом. Есть два момента разделения. Первый момент, когда человек согрешает, и поэтому человек должен был принести эту жертву. А здесь момент ритуальной нечистоты, которая не позволяла человеку с подобными болезнями, да, приходить в храм. Mm -hmm. Поэтому для того, чтобы воссоединить воссоединить эти взаимоотношения с Богом, человек должен был принести жертву. Но там же есть и жертвы разные. Вот. Угу. И, к примеру, там жертва всесожжения, когда человек приносит Богу благодарность за то, что он выздоровел. Вот Христос говорит десяти прокаженным, что «пойдите в храм, покажите священнику». И священник угу. должен был их осмотреть, увидеть, что они исцелены, и они должны были принести жертву всесожжения, благодарности Господу за, за это чудо. А также жертву примирения, которая вот совершается, когда ягненка приносили в За, угу. за, за гріхи. Да? Так, таку тобто, тобто ну, Дійсно, там були різні, різні методи, різні жертви були, які в кожному випадку якась своя. Да. Це окрема тема І досить там велика. І По-разному вона приносилась, що можна було кушати, що не можна було кушати, що повністю повинно було б зжигатися. Угу. Ну, добре, що говорити про наш час, угу. просто в деяких церквах, наскільки я знаю, угу. бувають моменти: ну, наприклад, жінки під час місячних вони не відвідують угу. церкву взагалі не можна. Це, Но десь, це йде відголосок, десь нас... правос... так. Йде відголосок Люди того, Оце що... прочитали і вирішили, що не можна, тому що тоді не можна було цього робити. І зараз далі продовжують це робити. Угу. Це правильно? Чи актуально? закон, про который мы сейчас говорим сегодня? Ну, он, во-первых, когда мы говорим о законе, то Христос, послание, апостол Павел, послание Колоссянам, нам говорит о том, о том что вторая глава, истребив учение, бывшее у нас рукописание, которое было против нас, он взял его от среды и пригвозил к Христу, отняв силы у начальства и властей, властно подверг их позору, восторжествовал над ним собою. Так никто вас не осуждает за пищу, питье, за какой-нибудь праздник, новомесячный, субботу, это тень будущего, тело же во Христе. Угу. Апостол Павел говорит нам о том, что есть великий закон, который никогда не отменяется, 10 заповедей. Так. А были своды правил постановлений, которые дал Моисей, в одном месте он говорит, из-за того, что жестокосердный народ был чтобы они могли более быть чувствительным к пониманию воли Божьей, для того, чтобы могли держать себя в рамках. Да? Вот. С другой стороны, многие церемонии или правила, они больше расширяли и объясняли с юридической стороны, как поступать в той или иной ситуации в свете закона Божьего. Поэтому апостол Павел показывает, что суть всего закона — это 10 заповедей. Все остальное после смерти Иисуса Христа, многие или большинство церемониальных служений цер — цер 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 оно потеряли свою суть. Почему? Потому что они все вращались вокруг храма. Это все было вокруг связано с храмовым служением, именно храмовым, не в церквях, как вот у нас в обычных, да, а храмовым, когда было святое святых, где было шахина Божьего присутствия. И поэтому человек, приходя туда, должен был вот быть соответствующим и себя чувствовать и выглядеть. Да? Вот. И поэтому эти церемонии вот были необходимы. С момента того, когда храм был разрушен, и Христос сказал, что Он является этим храмом, угу. и жизнь теперь строится не вокруг жертвоприношения вокруг веры в Иисуса Христа, то это постановление не является настолько критичным. Оно больше обусловлено с моментом гигиены. Uh -huh. То есть больше это было обусловлено с тем, чтобы не было там на крови, не было появилось вот в помещении, где находятся люди. Поэтому современным моментом, когда мы видим в обществе, когда средства гигиены достаточно уже совершенны и никто не знает, кто в каком состоянии Problem приходит, с... да? это не вызывает проблемы. В те времена еще, может быть, После Ветхого Завета, когда с гигиены было сложнее, да, и возможно бы могли бы быть какие-то огрехи, то mm -hmm. это было как для безопасности, чтобы женщина не приходила в это время, не приходила, mm -hmm. не приходила в храм. Сейчас же мы видим, что они несут в себе, в себе именно больше вот такие гигиенические моменты, которые у нас уже. Именно еще одно запитание, встанем. В Біблії згадується нечиста їжа. або да. нечиста, називають, тобто да. Те, що не можна вживати в їжу. Да. Чи відноситься це теж до ось такої ритуальної нечистоти? І якщо, якщо так, то виходить, що це теж відмінено сьогодні. Ну, Може хтось хотів би, щоб це було відмінено, так? але ми бачимо, що момент ритуальної чистоти більш детально прописується з ремень Майсея. Когда Бог дает уже Моисею, тот прописывает всю структуру храмового служения, потому что Моисей, он говорит о храме, и дальше, как левиты должны себя вести, как они должны выглядеть, что одевать, что кушать, да, и дальше весь народ. А упоминание о нечистой пище мы вспоминаем еще за много до храмового служения. У нас первое упоминание еще есть ной. Когда ной еще даже не ел мясо, не ел мясо, он еще тогда уже знал, что есть чистое и что нечистое, поэтому мы видим, что вот вопрос чистой пищи он не относится к ритуальному. Mm -hmm. То есть он не связан с храмовым служением. Это не вокруг храма, это вокруг моих взаимоотношений с Господом и волей Бога. Поэтому я думаю, что желудок человека не поменялся. Вот когда Бог тогда говорил, что не укушайте это, потому что чтобы он не чтобы... для Да, ежем. да, чтобы да, то, что не призначено для еды, и то, что Бог называет мерзостью просто. Mm -hmm. Это мерзость, Он даже не, не называет это пищей. Я думаю, что спустя века наш желудок таким же образом относится вот к этому, к этой. Mm -hmm. То, что мы называем пища, на самом деле Бог не називає пищу. Ну так дійсно, і всюди, де говорится про їжу, це не говориться про тих, е, тих про м'ясо да, тварин, яке да. не призначено, да. в принципі. Ну, і і... я ще хотел бы акцент сделать: что да, все церемониальные обычаи и ритуалы были связаны вокруг храму. Поэтому, угу. поэтому вопрос чистоты женщины, мужчины, это было все обусловлено к храму. Он может приступать угу. или нет. А пища она выходит за рамки храму. Это мои личное взаимоотношения с Богом. И воля Божья, которую он уже открыл на многих. И он сказал, что этого не да, ешьте, пожалуйста, ласка, да, этого да. не вживайте, ты И здесь не зависит, будет ли храм, так. не будет ли храм, принцип остается. Угу. Дійсно дуже цікава цікава Спасибо. тема, досить така, в якійсь мірі загадкова, тому що сьогодні е, немає, ми цього не зустрічаємо, але тим не менше, от ми розібралися, як нам ставитися сьогодні до цього. Дуже дякую, що Спасибо. були з нами. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про ритуальну нечистоту. З нами був священнослужитель Володимир Боровий. Якщо у вас залишилися запитання або ж є інші запитання по Біблії, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Наші оператори, наші священнослужити. Готові готовы ответить на все ваши вопросы. У нас сейчас музычная пауза.